Украинская компания «Вектор» более 7 лет является на рынке Украины ведущим производителем станков с ЧПУ по обработке различных материалов. Каждый год компания «Вектор» разрабатывает новые уникальные станки с новыми улучшенными характеристиками. Этот год не стал исключением. Предприятие презентовало на международной выставке Лесдревмаш-2021 новую линию высокопроизводительного оборудования с ЧПУ GLB для обработки древесины, композитных и различных плитных материалов в мебельной, рекламной и деревообрабатывающих отраслях. Добрый день, ребята! Меня зовут Голупин Сергей, я руководитель производственной компании «Вектор». Сегодня мы в очередной раз приняли участие в выставке Лесдревмаш 2021. И мы презентуем новую линейку оборудования. Это GLB, это премиум сегмент оборудования с ЧПУ. Аналогов на украинском рынке просто не существует. Это аналог станка европейского образца, примерно с ценником от 100 тысяч евро. На самом деле здесь использованы самые передовые топовые комплектующие, которые только существуют и которые только можно найти на рынке. Станок обладает продуманными конструкторскими решениями, что гарантирует высокую устойчивость при работе с различными материалами. Чтобы оборудование могло эффективно работать долгие годы, при его производстве используются комплектующие только от брендов, проверенных временем. Зачем у меня молоток? Все очень просто. Подходим к станку и демонстрируем его качество. Молоток не бутафорский. Если постучать по любому другому станку, мы услышим звон характерный. Здесь рама уникальная. Мы добились идеально сбалансированного веса для того, чтобы можно было работать со скоростью 40 метров в минуту. Компания «Вектор» разработала доступный и интуитивно понятный интерфейс. Абсолютно любой оператор сможет справиться с новым программным обеспечением, которое позволяет легко контролировать весь производственный процесс во время обработки материалов. Здесь, вот если обратить внимание, у нас есть телефонная сервисная служба, телефонное отдел продаж. Для того, чтобы что-то можно было закупить фрезы, можно было заказать сервис и получить консультацию, не отходя от места. Прямо оператор может взять и позвонить. Предприятие «Вектор» предлагает полный комплекс сервисного обслуживания, доставку, установку, обучение персонала по эксплуатации станков, продажу всех необходимых комплектующих и гарантию до 18 месяцев. Вот и подходит к концу выставка. Станок этот уже продан, едет к новому владельцу. И ждите нас на следующих выставках. Приезжайте на производство, заказывайте надежное, качественное оборудование. Всем удачи, успеха, хороших клиентов и чтобы фрезы не ломались. Компания «Вектор». Точность, качество, сервис. Выбирай лучшее.